Всех приветствую на своем канале. Сегодня у нас будет обзор вот на такую вот клавиатуру от Gigabyte Force K83. Она механическая, идет вот на красных черри свечах. Давайте ее перевернем, посмотрим, что тут у нас написано. То, что есть функция анти-гостинг, это значит можно на все кнопки нажимать, это очевидно. Винлок. То, что здесь кейкапы, лазерная гравировка. Есть прорезиновые ножки, чтобы клавиатура сама не ездила. Итак, давайте уже ее распакуем. Вот она, значит, сама клавиатура. Такой вот дизайн у нее простенький. Она полноразмерная идет, что как раз мне такая и нужна была. Вот, клавиатура, значит, мне очень понравилась. Пользовался я ей 3 дня примерно. Печатать на ней очень удобно, так же как и играть. Вот, значит, обратная сторона клавиатуры. Вот так она выглядит. Тут есть прорезиновая штука. И тут также на самой ножке тоже есть резина, что очень даже хорошо. Клавиатура сама не ездит, я ее пытаюсь сдвинуть. В общем, с трудом. Ездить она 100% не будет. Давайте я достану один кейкап и постараюсь приблизить вам, чтобы это все разглядеть. Клавиатура идет без подсветки, тут минимальный дизайн. Вот тут, скорее всего, металл будет. Единственное, что не очень, здесь острые края, как вы можете увидеть. Даже вот нажимая, немного вот неприятно, потому что слишком остро. Итак, подключил я, значит, клавиатуру. Здесь загорелся индикатор Numlock. Одно нажатие мы блокируем Winlock. Теперь нажимаем на Caps Lock, горят все индикаторы. Итак, какие я могу сделать выводы по данной клавиатуре? Клавиатура очень хорошая. Я ее рекомендую всем, у кого не было нормальной механической клавиатуры, нежели какая-нибудь с Китая на каких-нибудь Gateron'ах, либо на Utemu. Всем могу рекомендовать такую клавиатуру. Теперь послушаем сам звук звучания. Итак, для сравнения возьму свою старую китайскую механическую клавиатуру и проверим звук. Итак, звук слышали вы сами. Единственное, что мне не очень нравится в этой клавиатуре, так это как звучит пробел. Немного громковат, как по мне. И что мне не нравится еще, это то, что стабилизаторы в самом пробеле, они шатаются. Сейчас я вытащу его, достану и покажу вам. Вот, значит, как выглядят сами стабилизаторы в этой клавиатуре. Вот видно, как он шатается. Я не знаю, так должно быть или нет. И если вам понравилось видео, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал. Всем пока!